Так, ми прибули на стадіончик Лівий Берег. Вот, і нам сьогодні видали вот такі костюми. Та ти шо круто. Ба дякуємо вам велике. Не. А ч ти мовчиш? Що ти хочеш? ти ж всегда говоришь. Дружбай! Ха-ха, стандарт! Привет! Фесик! Привет, Вали! Ты чего? Ты с нами едешь? Скажи! Санчик, что ты привез? Рассказывай команде, У всех есть костюмы Да А у нас есть Смотри, какие красивые uh -huh. Uh -huh. А? Uh -huh. Прикольные? И мячики новые, я смотрю, у вас, да? Ты шо, ты шо? Дмитрий Александрович Павлович

Иченька, ты приехал? Ты прожила? Бочка, ну давай, Бочка, Рассказывай. А ты умеешь эту штуку делать? Саня! Саня, а ты же умеешь эту штуку делать? Пожалуйста. Ну, Саня, а ты же умеешь. Смотри. Серьезно. Это? А? Это что было? Это, вырезай. не. Это вырезай. Ничего, что, готовимся к поездке? Давай. Что а там, кстати, в Одессе, расскажи. Что будем делать? Пойдем купаться? Что вот здесь? Купаться пойдем? Люди купаются. Да? А горы что там заменили? Все нормально, да? Все нормально, деньги есть. Чё? Нормально, давай. Хорошо, давай. Сделай красиво. Так дважды, Саня. Так я снимал, так а, так, я да? понял. Короче, все понятно с вами. <с Ванька, ну ты, конечно, дал. Красавчик. Ну, Молодец. Все, Давай -ка костюмчик хорошо. Пойдет? Да. Все. А в Маринке тоже? Я всем, хвастаюсь. Да. да. Конечно. Что да. -а! <соценно> рядом? А шо... Да вы же до широко стали. Что <соценно> над президентом сдеваетесь а? Возят, возят. <соценно> <реш> <клёж> это вырезать из Это вырезать, это вырезать <клёж> и зарезать. Все, давай. Бойці з перемогли! Що тут ціросіть? Любі друзі, завершилася нас гра. 5-0 ми перемогли. Ось, зараз Валер Михайловича запитаємо, хто у нас голи забивав. Друзі, 5-0. Це майже так само, як Аргентина Ямайка. Забивали Олексій Береженко. Двічі. Сергій Шевчук, Денис Хруль і Дмитро Димнич. Так, ви все чули? Ось так. Я вгадав, що Дмитро Димнич, Дмитрий Санич, забігала. Так що все. Давайте. Круто, да? Раз, автобус. Здрасте. Як <рець> <Как> дела? Зачем? Он надел все, что дальше. Еще надо шорты, чтобы сверху надел на штаны. А Тогда... что такое, я не на понял. А что сон, это а? вы переехали? Саны. Саны, а что вы переехали? Я переехала. А? Сколько я ехать сейчас, сказал? Четыре часа. Четыре? Будем 9 в Черноморске. Да? Встречайте Круто. значит на Раньше не приедем? А что вы хотели раньше? Я думал, в здесь еще в образ Хорош, да? А что за опера? Давай, аристок... Марица. Аристократ, аристократ. Круто. Она за свою красою зремняет, может все О, иди по газончику походи. А если <tact> Он как на курорт. Да. Чистый ласик телесик посмотри, бля, его. Бля, говорит Сережа, который такой же с бля. Так Его, а шо? Если... Вася, ну, у него хороший, если, ваш... если нас остановят, <свят> то нам подумают, что мы за долгами едем долги забирать, бля, Адидас, вы... блин, елки <свят> палки Ну, может, не Адидас, но как-то по-другому, да. Так а ну, не выдали. Выдали бы Nike, был бы Майки. Nike. раз хотя бы я ты такая Я Не знаю, что тапочки не выдавали? Не выдавали? Вот, блин. Все? Поговорили? Чак. Диста. Чак. Чак. Мы вот здесь. Одесса, извините, Одесса. Мы в Одессе. <ріху> да мы ехали куда? В Вагронцам дальше, да? Всем спамок. Что сильная дорога? Сережу он снимаю, блин. Вот тут, вот тут Ресторан пацаны. Вот тут пацаны молодцы. Надрюх, шо, будем да? что ну, будем дать? Будем питаться сейчас. Я понял. Нет. А то начинают, да? Они на заправку. Да молодцы я-то. Жура. Жура, ты не холодно? Я на Запускай. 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 А ты давай, подрастай. А, да. Мариса, занимай место. Да, да. Прибыли. Эй. Мы прибыли. Ура.

Де? Доброго ранку, чорномолець. Це десь там море. Діми Настрій хороший зранку. Добрий ранок. Дякуємо. В'яквин. Почалось. Привіт. Михайло, де ви заходите. Городіжко Індичівськ, Чорноморський. Дуже і дуже цікавий. Да. Тут є, до речі, єдиний пам'ятник двірнику. Добрий. Дякую. Вітаю. Дякую. Yes. Черноморец. Всякий парк. Море. Ой, Черномор, смотри ка О, так пошли вниз, слышишь, на Черномор. Вот сюда.

Давай я зайду, я как раз. Куда ты в этих бляшках? Так что я намочил? На стадіоні. Чорноблорський, класний стадіончик. Хлопці вже розминаються. Судді, команда, суперники. Все, готове. Зараз, можливо, не вболівальників титану. Ось, зараз немає е, позагрою. Балашов прибуває, забиває! Ох, який момент! Ось подарунок від ми Віталія Балашова. Для, для одеських вболівальників футболу. Шановні друзі, ми змушені вам повідомити неприємну новину. Ні, це не фраза із ревізора. До нас їде ревізор, а це новина про те, що гри між Титаном і штурмом скоріше за все. Не завершиться ця гра через організаційні проблеми. На жаль, ось ми прочекали на стадіоні тут, у Чорноморську, більше 45 хвилин. Делегат Асоціації маторського футболу України Оксана Єрмакова. Не дає дозвіл на продовження гри через порушення регламентної норми відсутність швидкої допомоги. Ось така ситуація. То змушені завершувати наш репортаж. Поки що завершувати, тому що нас повідомили, що гра скоріш за все завершена не буде. Ось такі от справи для вас на ютуб-каналі іванківського штурму працювали відеооператор Сан Маліновський Маляновський та коментатор Валентин Ов'єнко. Перемога! Что ты крути? На камеру. Да потому что хочу. Одесса, Ну я тебя снял, конечно, я тебя снял, а как же? Миг ты с налем, Миг с налем, Мик, с ну, На первый тайм, а -а -а. блядь, не успел. Меша, Куда? Дайте все нормально. Бабидок. Ну, потому что это еще маленький.